Здравствуйте! Мы разработали новую технологию, чтобы помочь вам избавиться от храпа. Наше инновационное устройство называется Snore. Snore подключается к смартфону и делает мышцы вашего мягкого неба сильными. Позвольте объяснить, как это работает шаг за шагом. Причиной храпа является ослабление мышц внутри полости рта, которые образуют мягкое небо. Вот где расположены мышцы мягкого неба. Край мышц мягкого неба висит свободно внутри вашей гортани. Если эти мышцы слабы, то во время сна данные мышцы начинают вибрировать под натиском потока воздуха при дыхании. Это, в свою очередь, производит звук храпа. По сути, храп и является результатом слабости мышц. Однако, как и любые мышцы в нашем теле, мы можем сделать мышцы мягкого неба сильными и упругими. Как только это произойдет, мягкое небо перестанет вибрировать во время сна, и храп исчезнет. Это именно та функция, которую выполняет устройство Snore. Тренирует мышцы мягкого неба и делает их сильными. В результате храп исчезает. Для того, чтобы любые мышцы стали сильными и упругими, вы должны их тренировать. Прибор Snore имеет трубку, которая устанавливается во рту. При всасывании воздуха через трубку ваши мышцы мягкого неба тренируются. Включите программу, и вы увидите на экране смартфона в реальном времени, насколько сильно ваши мышцы напряжены. Устройство Snore тестирует ваши способности, регулирует сложность упражнений и развлекает вас во время периодов отдыха. Каждый день тренировка занимает 10 минут. После одной недели использования устройства вы заметите, что храпите намного меньше. После следующих 2 недель обучения храп полностью исчезает. Причина в том, что ваши мышцы мягкого неба стали сильнее и крепче. Наша технология обеспечивает длительный и 100% эффект. Вы не будете храпеть в течение многих месяцев после работы с нашим устройством. Итак, что мы предлагаем? 3 недели веселых тренировок на дому и гарантированный успех в избавлении от храпа. Спасибо за внимание.